Всем привет! Сегодня делаем лаваш из того, что есть в холодильнике. Есть у нас кетчуп, майонез чуть-чуть. Все перемешиваем и распределяем по лавашу. Дальше идет мясо, здесь свинина, фарш приготовила, есть на канале, смотрите. Шампиньоны с луком обжаренные и немного натертого сыра. И сматываем в лаваш. И получились два вот таких лаваша. У меня они круглые. Из того, что было в холодильнике. Все, всем приятного аппетита и всем пока-пока.